находимся в Каринфе, гостинице Каламаки-Бич. Это вся ее территория. Это гостиница, зеленая травка, все для отдыха, бассейн и, конечно же, море. Все рядышком. Большая территория очень. Есть здесь два пляжа. Первый пляж вот зелененький, а второй камни. Каламаки-Бич, море. Сегодня немножко так пасмурная погода. 20 июня 2020 года, но вода чистейшая. Ух, прохладная такая, очень прохладная, скажем так, но чистая. Из-за того, что пасмурно, цвет моря не как обычный. Здесь обычно такой красивый бирюзовый цвет. Вдалеке виднеется Керхес. Море вокруг. Здесь все предосторожности, я смотрю, Каламаки-Бич, зонт через зонт сделали, убрали некоторые. Это наша гостиница. Здесь красиво. Пляж почти пустой. Но это может быть только утром. А так, конечно, много здесь людей. Тем более сегодня суббота. Покупаемся. Поедем в Керхес. И продолжим наше видео. Хочу вам показать рыбу. Вот она. Большая рыбка такая. Вот поменьше. А это прям такая большущая. Да, сейчас бы сачок, и можно было поймать эту рыбку. Где-то она делась. Вот она возле меня. Ну, что вам хочу сказать. Скупалась я, но вода довольно-таки прохладная. И 20 июня вообще холодная. Не знаю, с чем это связано. Рыбка. Виды, конечно, здесь уже народ собирается. Вид, конечно, потрясающий. Появляется солнышко, цвет моря меняется.